Приветствую всех зрителей нашего канала. На ремонте стабилизатор Forte ASDR 10000. Это релейный стабилизатор. Ну, у него стандартные характеристики: диапазон 140-260 вольт, точность поддержания 8%. Значит, по неисправности. При подаче напряжения у нас ничего не происходит, то есть стабилизатор не подает никаких признаков жизни табло у нас не загорается, на выходе напряжения нету. Я сейчас расскажу, как можно провести первичную диагностику, то есть примерно понять, что у нас не так, да, то есть в какой части стабилизатора мы должны искать неисправность. Снимаем крышку стабилизатора. Значит, аппарат клиент сам пытался ремонтировать. Что он сделал? Он поменял два реле. Кстати, реле приобретал у нас. Такие реле у нас постоянно в наличии есть. Кому надо, обращайтесь. Старые завода вот с оранжевыми основаниями остались реле. И вот два новеньких с белыми основаниями. Это как раз таки наши реле. После замены реле чудо не произошло. Он не заработал. Ну и было принято решение выслать нам на ремонт этот стабилизатор. Я сейчас расскажу, как можно локализовать неисправность, ну то есть понять, в какой части стабилизатора у нас отказ в работе. Условно стабилизатор можно разделить на три части: это трансформатор, это блок реле и это плата управления. В нашем случае отказ может быть в любой части стабилизатора. Это может быть обрыв в трансформаторе. Это может быть отказ платы управления, ну, допустим, отказ контроллера, либо слет программной прошивки. Либо же это может быть плохой контакт в том реле, которое не поменяли, да. Вот, вот одно реле у нас на выходе, которое, в принципе, в подаче напряжения на трансформатор оно не участвует. А вот одно реле, вот старое, с оранжевым основанием, это как раз-таки реле которая идет сразу после входящего провода, после провода, который идет с автомата на лицевой панели. И через контакты этого реле, через перемычки, уже идет запитка трансформатора и подача напряжения на все остальные реле. То есть здесь может быть в контактной группе плохой контакт. Это тоже может быть причиной. Можем начать с проверки подачи напряжения на плату управления нет ничего проще этого сделать. Я начну с проверки питающего напряжения контроллера. У нас вот есть линейный стабилизатор 7805. Подаем напряжение и смотрим, что у него на входе и на выходе. У него на входе и на выходе, к сожалению, ничего нету. То есть, либо же на плату не подается питающее напряжение, Сейчас мы проверим, подается оно или нет. Ну, вот на плату не подается питающее напряжение. В этом случае, какие дальше наши мысли и какие дальше наши действия. Значит, если у нас не подается питающее напряжение на плату, это питающее напряжение, оно берется с дополнительной обмотки трансформатора. То есть у нас два варианта. Либо отказ трансформатора, либо отказ где-то в контактной группе какого-то реле. В общем, можно было не проверять питающие цепи платы управления, так как у нас и так понятно, что трансформатор не работает, у нас ток потребления 0, трансформатор в холостом режиме он потребляет какой-то небольшой ток. То есть у нас не слышно ни легкого гула, и ток у нас 0, то есть трансформатор у нас не работает, либо не подается на него напряжение, либо где-то обрыв в самом трансформаторе. Значит дальше. Прозваниваем силовую обмотку трансформатора и прозваниваем контактные группы реле. Это те контактные группы, через которые идет запитка трансформатора. Автомат на лицевой панели необходимо выключить. Так как у нас обмотка латра подключена ко входу стабилизатора, и когда мы будем прозванивать, Какие-то обмотки или контактные группы. Даже если здесь где-то будет обрыв или плохой контакт, мы будем прозванивать обмотку лабораторного автотрансформатора, и это будет сбивать нас с толку. Значит, в момент подачи питающего напряжения по этому вот толстому проводу от автомата. У нас это питающее напряжение через нормально замкнутые контакты первого реле через перемычку идет на нормально замкнутые контакты вот этого вот реле и уходит на вывод 160 вольт то есть в момент включения стабилизатора в сеть у нас подается питающее напряжение на общий провод вот он черный и отвод 160 вольт проверяем контактные группы реле значит вот у нас входящий провод. Вот у нас нормально замкнутые контакты реле. Контакт есть. Через перемычку ушли на отвод трансформатора. То есть мы можем видеть, что у нас цепь не нарушена. Да? То есть у нас входящий сетевой провод, он переходит в отвод 160 вольт автотрансформатора. Переходим к прозвонке самого автотрансформатора. Значит, силовая обмотка трансформатора а это вот черный провод, отвод 160 вольт, 190 вольт, 215 и 240 вольт. Это все непрерывная обмотка. А можем прозвонить самый дальний вывод. Это 240 вольт. Есть у нас контакт. Все хорошо. 215 вольт. Есть контакт, все хорошо. 190 вольт. Все в порядке. И последний, как раз тот вывод, куда подается питающее напряжение в момент включения стабилизатора. Вот мы можем видеть, что у нас нету контакта, но при этом целостность обмотки трансформатора, она не нарушена, да, то есть обмотка есть. Скорее всего, где-то у нас обрыв вот именно в соединении проводов с выводом автотрансформатора. Да, можно аккуратненько за эти выводы подергать. Ну, вот в данном случае у нас вот обрыв вот такой вот, да, именно вот в точке отвода. Проверим остальные провода, чтобы все здесь было порядке ну вот допустим еще одно место это скорее всего какая-то кислота или какой-то флюс который был использован при подпайке проводов к трансформатору и провода вот перетравила ну, вот то же самое вы можете видеть вот такая вот ситуация да, ну тут остальные провода как бы держатся, это сдвоенный провод, запараллеленный сдвоенный провод, ну вот там где у нас 160 вольт, там у нас шел максимальный ток и перетравило оба провода. Сейчас я аккуратненько вытащу намоточный провод трансформатора и посмотрим что у нас там. Значит, вот такая вот ситуация. Сама обмотка трансформатора целая, трансформатор живой. Но вот провода, которые к нему подходят, как я уже говорил, скорее всего перетравила кислотой, которую использовали при запайке этих проводов. Сейчас я временно соединю это место и попробуем включить стабилизатор, посмотрим запустится он у нас или нет. Ну вот так вот я временно соединил все, заизолировал оборванные провода. Ну, включим, посмотрим. Вот у нас заработали реле. И мы видим, появился у нас ток холостого хода 100 мА. Ну, на лицевую панель посмотрим. Ну, в общем, мы нашли причину неисправности стабилизатора. Стабилизатор заработал. Тут остается, в принципе, это все дело спаять, заизолировать. Ну, может быть, потребуется настройка стабилизатора. Ну и, понятное дело, проверить реле. Вот эти вот все соединения, которые были выполнены хозяином стабилизатора. Это все я проверю, перепроверю. Хочу обратить внимание на провода, которые подходят к трансформатору и на провод, которым намотан сам трансформатор. Значит, это вот алюминий. И провода, которые к нему подходят, это тоже алюминий, но обмедненный алюминий. То есть паять нужно очень-очень аккуратно, потому что может так получиться, что вы нагреете вот это вот место спайки и припой весь течет и потом очень трудно будет залудить это место соединения ну и понятное дело сами провода которые вот тоже подводящие ну конечно желательно их заменить на нормальные медные чтобы элементарно было проще припаять их да ну это уже я все сделаю не на камеру тут уже в принципе ничего такого сложного нету а самое главное я показал как найти неисправность в данном типе стабилизаторов по такой схеме, в принципе, делаются 90% стабилизаторов. То есть, в принципе, этот алгоритм поиска неисправности, локализации неисправности можно применять почти что во всех релейных стабилизаторах. На этом все. Я прощаюсь с вами. Всем удачи и удачных ремонтов.